Друзья, всем привет! Меня зовут Наталья. Сегодня будет четвертая часть по вязанию джемпера. Напоминаю, этот джемпер у меня очень подробный, несколько мастер-классов по нему, горловина, росток, регланные линии с узором. В общем, все части будут в плейлисте в отдельном. Базовый джемпер женский. Ну, еще точно не знаю, как назову, но примерно так. Можете зайти в плейлист и там все части по нему найти. Так, в третьей части мы связали полностью, вывязали регланные линии. Я показала, как вяжется вот такой красивенный узор. Так, теперь дальше следующим этапом у нас идет вывязывание подрезов. Нам нужно сделать подрезики, отсоединить рукавчики, соединить перед со спинкой. И в этой части мы свяжем полностью тело джемпера, да, и оформим низ. Это будет все в этой четвертой части. Итак, я тут специально переснимала на 2 пары спиц, чтобы наглядно было, можно было посмотреть, да, то, что у нас получается. Поэтому не буду сейчас переодевать назад, так начну вязать. Так, девочки, сейчас немножко запутались у меня ниточки. Ага. Итак, начинаем вязать. Помним, да, у нас начало вязания там же, где и было, где у нас передняя часть. Вот мы ее перед заканчиваем. Дальше идет рукавчик. Сейчас я последнюю петлю здесь провяжу, чтобы уже у меня было все довязано. Значит, регланные линии мы будем все относить к переду и спинке. На рукава регланные вот эти вот петли, точнее, мы пускать не будем. Сейчас, соответственно, маркеры нам больше не нужны. Я вот эти вот 2 петли регланной линии провяжу, они будут относиться к переду. Вот он перед. Дальше у нас пошли петли рукава, и вот нам их нужно сейчас переодеть на дополнительную нить. Для этого приготовьте 2 дополнительные нити и крючок. Я взяла 2 ниточки. И будем сейчас переодевать. Ввожу крючок в петлю, подхватываю дополнительную нить и вот так вот продеваю. Петлю снимаю. Снова ввожу, подхватываю нить, продеваю, петлю снимаю. Таким образом, сейчас я переодену все петли рукава на дополнительную нить. И мы, получается, отсоединим рукавчик. И дальше будем делать подрез. Давайте я сейчас за кадром тогда переодену все эти петли. Я думаю, тут уже все понятно, как это делается. И встретимся с вами. И вот я переодела все петли рукава на дополнительную нить. Теперь можно связать ниточки здесь, чтобы не мешались они нам. Так, вот на бантик завяжу. Дальше это отставляем в сторону, берем дополнительную нить еще, просто клубочек, да. Нам сейчас нужно разобраться с подрезами. На подрезы я решила пустить 7 петель, ну, думаю, что будет достаточно, больше, наверное, не нужно. Я не хочу, чтобы тело получилось слишком широким, можно было даже 6 пустить, ну ладно, пусть будет 7. Так, и теперь что мы делаем? Нам нужно связать косичку из воздушных петель крючком. Провязываю 2 воздушные петли, просто, ну, как бы дополнительные, да, и дальше вяжу 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 петель, ну и еще 2 на всякий случай. Так, беру ножницы, обстригаю. Давайте сюда уберу ниточку и продеваю нить. Все, затягиваю. Вот, это у нас будет косичка для первого подреза. И еще одну такую же нам нужно сделать для второго подреза. Все то же самое. Раз, два, 2 петли. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
и еще 2. Так, тоже берем, обстригаем нить лишнюю. Это все убираем. Продеваем через воздушную петлю ниточку и затягиваем. Все, подготовили наши подрезики. Нам нужна будет как бы косичка сама. Давайте ближе попробую показать, если сфокусируется. Так, может, вот так на руке видно будет. Вот, смотрите, косичка, видите, сама идет. Если мы ее перевернем, то тут у нас идут как бы вот такие шишечки. Нам нужна вот эта сторона. Мы сейчас будем провязывать 2, как бы, так, опять фокус теряется. 2 вот эти петельки пропустим и будем крючок вводить в верхнюю вот эту вот дужку и провязывать петлю. Сейчас вам наглядно покажу это, что мы будем делать. Вот оно, наше вязание. Это мы с вами провязали, получается, перед, да? Теперь нам нужно брать вот эту косичку. Так. И теперь вводим спицу в 3-ю дужку, получается. Вот 3-я петля, вот это верхняя дужка. И провязываем петлю. Здесь хорошо подтягиваем это место. И еще 6 следующие дужки. Так, 2, 3, 4, 5, 6. Сейчас проверю, сколько я сделала. 2, 4, 6, 7. 7-ю надо еще. Вот. Вот таким образом мы с вами набрали петли на подрез. Мы потом, когда будем вязать рукав, распустим вот эти петли, вот эту косичку точнее. И петли у нас будут открытые. Мы их просто поднимем и будем дальше вязать рукав. И у нас получится идеально вот здесь ровный переход на подрезике. Мне этот способ очень нравится. Все это сделали. Дальше берем наше вязание. У нас идет здесь 2 регланные линии, то есть я рукав пересняла петли до регланной линии. Регланные линии, вот эти вот 2 петли мы будем относить к спинке. Дальше спинка пошла. То есть 2 эти петли у нас пойдут на спинку. Мы их провязываем лицевыми. Маркеры по ходу мы все убираем, они нам больше не нужны. И сейчас нам нужно просто провязать все петли спинки и захватить в конце спинки 2 петли регланной линии. То есть вот что у нас получилось. Вот у нас отсоединен рукавчик, набраны петли на подрез и соединили, получается, перед со спинкой. Провязываем все петли спинки и захватываем там дальше в конце 2 петли регланной линии. Провязала петли спинки. И что я сделала дальше? Я переодела также петли второго рукава на дополнительную нить. Так же, как мы первый переодевали при помощи крючка. Сейчас я эти ниточки свяжу тоже, чтобы они мне не мешали. И нам сейчас нужно будет с вами сделать второй подрез. Так. Берем нашу цепочку. И начинаем провязывать. Так, девочки. Пропускаем снова мы 2 первые косички. В 3-ю вводим спицу и провязываем петлю. Подтягиваем тут первую петлю очень хорошо. 1, 2, 3, 4, 5, 6 и 7. Вот он, наш второй подрезик. И присоединяемся к переду. Я пересняла петли рукава также до регланной линии, до 2 петель. Поэтому теперь я их начинаю вязать с 2 регланных петель.
Маркер убираем, и все. И у нас пошли петли переда. Мы замкнули вязание, получается, перед и спинку вместе. Сейчас я вам попробую это показать, что у нас получилось. Да, вот видно хорошо. Смотрите, отсоединенные оба рукавчика, вот они, и соединили перед и спинку. Сейчас я провяжу перед до конца, и у меня этот ряд закончится. Здесь у меня идет 8-й ряд. Я сейчас узор просто по узору, да, свяжу. Так как петли стоят, так они и будут идти, девочки, заговорилась уже. Довязываю до конца вот эту вот спицу, получается, да, до сюда, и ряд у нас этот закончится. И все. И дальше мы просто будем вязать по кругу, нигде никаких прибавок, убавок не делая, вывязывая вниз нужную вам длину. Просто будем вязать узорчик. Узор не забываем, все записываем себе, где какой ряд вяжем, вывязывая вниз узор и вывязывая нужную вам длину. Я когда длину всю свяжу, тогда подключусь и вам уже покажу, сколько я раппортов связала, какая длина у меня получилась. И там дальше будем с вами вязать снизу резинку и закрывать петли. Вот. Ну, надеюсь, что смогла здесь все вам объяснить подробно. Вот они, рукавчики такие, да, отсоединились, подрезики идут, 7 петель. Все отлично. Все, девочки, продолжаю вязать вниз. Как свяжу нужную мне длину, подключусь и будем дальше вязать. Итак, вывязала я нужную мне длину. Вот такая получилась длина. Так, по размерам от подреза и до низа у меня вот по боковине, если мерить, получилось 37 сантиметров. Вы здесь регулируете вашу высоту до резинки, какая вам нужна. И по раппортам, если я не ошибаюсь, получилось 12 раппортов. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 раппортов в высоту. Значит, 37 сантиметров по боковине вышло. Еще давайте, наверное, скажу по ширине, сколько он у меня сейчас. Так, не мерила сейчас, девочки. Посмотрим. Так, сейчас разложу все хорошо. Так. Получается 46 сантиметров. Ну, такой средней ширины, я бы сказала, и не сильно широкий, и не узкий. Оптимальный, нормальный вариант. Я на себя померила, все меня устраивает, все здорово. Так, что я сделала? Я вязала, значит, продолжала вниз. И в последнем ряду, сейчас, девочки, петли убежали, подниму. В последнем ряду я перешла на спицы номер 2,5. То есть вот у меня спицы номер 2,5. Теперь в работе. Последний ряд я ими провязала. То есть в раппорте 12 ряд провязала ими. И что буду делать дальше? Я решила не убавлять петли. Я просто сейчас сразу начну вязать резиночку. Такую же, как мы вязали на горловине. Скрещенными лицевыми. Просто пойду сейчас сразу вязать. Вот первая петля. Я ее скрещенной провязываю за заднюю стенку. Вспоминаем, да, что она у меня вот так вот находится на спице. Я ее за заднюю стенку провязываю лицевой. Дальше изнаночная, лицевая, изнаночная. Ну, это вы уже знаете, как резинку скрещенную вязать. Это мы с вами прошли. Так, и буду сейчас вязать резинку. Пока не знаю, сколько сантиметров. Как резинка будет готова, тогда я уже подключусь и скажу, сколько рядов и сколько сантиметров провязала. И закроем резиночку. На этом эту часть буду заканчивать. Сейчас тогда мы займемся резинкой. Я провяжу и встретимся. Я связала резиночку. Так, связала 10 рядов. И у меня она получилась. Сейчас скажу. Примерно 4,5 сантиметра. Ну, мне этого достаточно. Так, и теперь
будем закрывать. Закрывать петли можете любым способом, который вам нравится, который вы любите. Я лишь покажу сегодня, которым я обычно закрываю резинку 1 на 1 способ. Первую петлю снимаем, не провязывая. Дальше у нас стоит изнаночная петля. Делаем накид вот так к себе, провязываем изнаночную петлю, на нее набрасываем накид и набрасываем первую петлю, которую мы снимали. Дальше лицевая петля, накид от себя, лицевая петля провязывается, набрасывается на нее накид и набрасывается первая петля. Так. Снова изнаночная, вот так делаем накид, провязываем изнаночную, набрасываем накид и набрасываем первую петлю. И лицевая петля, накид получается от себя, лицевая петля, набрасываем накид и набрасываем первую петлю. Вот таким образом сейчас я закрою все петли и покажу то, что у меня получится. И вот я закрыла, получается, край. Он слегка пружинит, конечно, не так, как если бы с полушерсти с той же вязали, но все-таки более-менее он край держит. Я еще не сказала, как, допустим, определить нужное количество петель, да, на низ, на резинку, сколько у вас должно быть. Берете обхват бедер ваш, дальше плотность вязания вы знаете, вот по горловинке мы с вами определили. Если те же самые спицы, допустим, 2,5, то вы умножаете, допустим, 95 обхват бедер, умножаете на плотность вашего вязания, получаете количество петель и отнимаете примерно 10%, поскольку резинка эластичная, резинка отлично тянется, поэтому процентов 10 от того числа отнимаете, и вот то количество петель, которое у вас получится, и должно идти на резиночку. Здесь, если у вас больше число петель, вы можете в первом ряду сделать сокращение кое-где по 2 петли вместе. Я уже это не стала все показывать, поскольку я решила закрывать сразу, точнее вязать резинку сразу, да, не делая убавки. Я посчитала, тут разница, ну, примерно небольшая была у меня, поэтому решила, чтобы у меня низ был вот такой свободный у изделия, широкий. Так, ну, вроде как все вам рассказала. Связали с вами, получается, мы полностью, да. Так, девочки, сейчас я разверну. Вот, связали мы с вами сегодня тело джемпера, вывязали узорчик, все довязали до низа и закрыли низ. Все вам показала, рассказала. На этом эту часть буду заканчивать. Большое спасибо, кто вязал вместе со мной, кто слушал меня. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Теперь мы встретимся с вами в последней части, в заключительной, где свяжем рукавчики. И всем до встречи, пока-пока.